недорого ценюя. Погас над дневной с любовью дружеством. Запомни же ныне ты слово мое. Рождается внезапная строка. Горы, как люди, чем выше, тем круче и резче судьба, тем больше опасностью дышит идущая наверх тропа. На гребне спускаются тучи, и долго не видно вершин, а льдом покрываются кручи, и лед этот несокрушим. Там ветер не тот, что в низинах, там грохот и хохот и вой, там молнии скрещения синих, как шашек взбесившихся бой. Но горы не ропщут, их доблесть превыше снегов их седых. Ведь солнце, стающего отблеск, всех раньше приветствует их. И люди, как горы, чем выше, тем крепче судьба и трудней. И риском подъем ее дышит, и грозы бушуют над ней вверху. Но высота, конечно, не звание, не место, не чин. Такое величие не вечно. Нет, я высотых вершин. Высокой душе не бывает, чтоб вечная ясность и лад. Бывает... Тоска пребывает, бывает, сомнения гудят, и времени бури и хвори по ней ударяют сильней. Но все-таки зори всех раньше восходит над ней. На кочку и грозы не рухнут, и туча не сядет вовек. Не вздумай же сетовать, друг мой высокий. Большой человек. Недорого ценю я. Погас над дневной с любовью. Запомни же ныне